probably do it in yeshiva. Everybody can do it growing up with a kippah and growing up with talis gadol, and everybody, yeah, bar mitzvah, mazel tov. But who can do it in the slums the way David did it? Who can do it in the wilderness the way Moshe Rabbeinu did it? Всем привет! С вами Каткат Workshop, и сегодня мы прямо на улицах Москвы готовы вам презентовать наш новый нож. Ghetto Bird. Нож небольших габаритов, удобный для ношения, для скрытого ношения, чтобы не пугать бабушек в вашем дворе видом своего огромного тесака. Тем не менее, нож достаточно прочен. Нож будет изготавливаться серийно и всегда будет в ассортименте нашей мастерской. Так что запись на этот нож будет открыта в ближайшее время. Нож будет изготовлен из углеродистой стали У8 с моей авторской закалкой, которая отличается от авторских закалок Алана Баликоева и прочих известных термистов, с рукояткой из полированной G10, чтобы работать им голой рукой, чтобы ничего не рвало кожу на руке, чтобы вы ощущали себя комфортно. Нож оснащен ножнами из кайдекса. Я их ношу у аппендикса, это удобно, это в легком доступе, зафиксировав шнурком из паракорда. По отдельной договоренности, конечно, могу сделать с клипсой, но мне нравится ношение с паракордом тем, что вы в зависимости от настроения, в зависимости от одежды и прочего, всегда можете изменить способ ношения. Такие ножны собраны на простых винтах, чтобы не делать сам нож слишком дорогим для вас, чтобы он был доступен для каждого. Ножны достаточно плотно держит нож, извлекается он без щелчка. И при ношении, это темляк стучит, не гремит. Давайте проведем пару тестов ножа. Для начала возьмем бумажечку из моего блокнота, посмотрим на начальную заточку. Тут их две даже, неожиданность. Бумажки немного сырые, но нож справляется с ними. Срез, как бы это вам показать, чистый. Еще чуть-чуть побалуемся. Попытаемся поймать стружку, я в этом вообще плох. Срезает аккуратно, посмотрим, брит или нет. Надеюсь, вам видны волоски. И возьмем доску, специально для этих целей подобранную. Вгрызается нож достаточно неплохо для своего строя клинка. То есть строй клинка со спусками не от обуха, со спусками где-то на 2/3, чтобы сделать его прочным, и 4 мм по обуху. Со строганием он справляется вполне неплохо. Протестируем кончик на излом. Честно сказать, сам не ожидал. Кончик себя чувствует вполне комфортно. Пытаюсь им порубить, хотя при таких габаритах затея не очень удачная. Нож выгрыз достаточно большой кусок доски для своих габаритов. Теперь посмотрим, что же с его остротой. До сих пор справляется с листком, хоть и не так уверенно. Так, кое-где он подтупился. Но, тем не менее, где же остались волосы? Да, бреет. Вот такие дела. Ждите, все будет. Удачи вам и успехов, всегда острых ножей. Заказывайте нож у меня, у любого человека из списка контактов в мастерской. Всем хорошего дня!